И вот прорвало с той стороны, и за 4 минуты затопило тут все. За 4 вот это. У нас низина. А в среду, а в четверг вот уже вот эту дорогу затопило. Это было вчера в четверг. Мы сюда ставим забор, нам все время придирались, а у нас мусорка вот так и до сюда. Представляете, вот это дерьмо, оно течением вот с тех домов несет все. Вон, видите, все перевернуто. Оно все сюда несет. Все утопилось. В результате мы и мыться не можем. У меня дочь инвалид, 26 лет на коляске. Мы теперь 1,5-2 месяца не можем мыться. Я не знаю, как я с нее в город. Я не знаю, где мне ее мыть. Как за водой ходить. У нас же вода, ни воды, ни канализации. Вот они огороды. Пожалуйста, смотрите, все перевернуло. Там одно утопилось, там другое. Нам главное баня, черт с ними с огородом. Мы мыться не можем. Сейчас мы поедем до нашего дома, там у нас вообще беда. За ночь сильно поднялась. Ну, мамка орет у меня. Сейчас я думаю, через пару дней, так, если будет вода-то подниматься, там, мне кажется, там, дома-то поднимется вода уже. Ну, как бы дома будет вода. Вот это уже сами делали, колотили. Вот это тоже. Вот смотри. Здесь вот своими путями только, ну, делали все. Вот дальше посмотрите, у меня в подъезде-то что творится, это вообще беда. Это мои доски, я сарай вынес. Мои доски, сарай вынес. Утром было 5,86, а потом, я не знаю, насколько они дали, но 5,91. Да вон на балку-то посмотри. Балка-то стоит уже по этот. Да, надержать. Вот там она как раз была закреплено. Как сказать правильно, это уже волнует. Походу гвоздя тут вообще нет, даже не напоминаю, даже нету гвоздя. Да, они уже сгнили все. Ничего не хотят делать для людей. Пускай люди как хотят, так и ходят. Мы-то городские, нам-то пофиг, а они-то тут бедные, как поплывут, я не знаю. И не хотят ничего делать. Ну нет, они да, такое. Тут-то еще ничего, можно пройти, а дальше там вообще не пройдешь. Вот аккуратненько, дай ребенка возьмет. Она снимает? Привет, вы зрите. Там просто не принесет. Добро пожаловать. Опа.
Вот оно. 13 лет не было воды. Как Вот это с 2003 года. Да. Да. Пока кого-нибудь чем-нибудь, как говорится, не убьет или кто-нибудь не потонет, никто ничем не будет помогать.